Ағымдағы жылдың 9 айдың қорытындысы бойынша тұрғын үй құрылысына 591 миллиард теңге инвестиция, оның ішінде 108 миллиард теңге мемлекеттік инвестиция жұмсалды. 79 миллион шаршы метр тұрғын үй іске қосылып, бұл өткен жылдың осындай кезімен салыстырғанда 10,2%-ға артық. Бағдарламаның жылдық жоспарына орай тұрғын үйді іске қосу көлемі 78,2%-ға орындалды. Барлығы 69,9 мың тұрғын үй салынды. Өткен жылмен салыстырғанда тұрғын үйлердің іске қосудың өсім қарқынды. Алматы облысын қоспағанда еліміздің барлық өңірлерде осындай тренд байқалады. Алматы облысы бойынша бұл өткен жылы осы өңірде жеке тұрғын үй құрылысы бойынша тұрғын үйлерді ауқымды заңдастыруға байланысты болды. На подведение необходимой инфраструктуры к районам жилищного строительства предусмотрено 83,4 миллиарда тенге. Из них, согласно плану финансирования, перечислено местным исполнительным органам 57,4 миллиарда тенге, освоено 54,2 или 94,4%. Фактически проложено 2100 километров сетей или 58% к запланированным 3600 километрам. Хотели бы здесь просить акиматы города Алматы, Жамбылской и Павлодарской областей ускорить освоение средств по обустройству сетями. Кроме того, по бюджету на 2018 год на подведение инженерной коммуникации акиматами дополнительно представлены проекту на 7,8 миллиардов тенге. Однако акиматы Атырауской и Западно-Казахстанской областей проекты сегодня еще не заявили. Карагандинская область предоставила проекты только на 115 миллионов тенге. Разрешите более подробно остановиться на итогах по каждому направлению программы «Нурлы-жер». В текущем году на строительство арендного жилья без выкупа выделено 25 миллиардов тенге. Начато строительство 5936 квартир, из которых в этом году будет введено 2697 квартир. Хотел бы отметить, что уже введены 78 квартир, это в Атырауской и Жамбылской областях. В остальных областях работы также идут по плану. По плану финансирования перечислено в регионы 17,3 миллиарда тенге, освоено 16,7 миллиардов по данному направлению. Низкий темп освоения средств по данному направлению наблюдается только по Мангыстауской области, это 57,7%. Кроме того, в связи с поздним проведением тендеров переносится на следующий год ввод жилья, это 160 квартир в Мангыстауской области, в Алматинской области 20 квартир, в Восточно-Казахстанской 60 квартир. Для обеспечения планового показателя по освоению министерством перераспределяются средства вышеуказанных регионов в пользу других регионов. Для развития ИЖС проводятся работы по подведению инженерных коммуникаций более 60 тысячам земельных участков, из них крайне выданным 35 800 и новым 24,8 тысяч участков. Освоение средств выполняется всеми акиматами по данному направлению в соответствии с планами финансирования. В рамках пилотного проекта индивидуальных домов в 6 регионах ведется строительство 1975 домов в едином архитектурном стиле. Это почти 219 тысяч квадратных метров. Из них ожидается сдать в текущем году 362 дома. Проект начался в этом году. По кредитному жилью местными исполнительными органами при плане 8495 квартир с начала года уже введено 3731 квартира или 250 тысяч квадратных метров, и до конца года будет введено 4764 квартиры. Кызылординская область это 680 квартир, Жамбылская 480 и Павлодарская 374 квартиры уже выполнили планы по вводу кредитного жилья. По продолжающимся объектам кредитного жилья АО «Байтерек Девелопмент» при годовом плане 6570 жилищ введено 4025, и до конца года будут введены оставшиеся. Здесь планы по вводу жилья выполнены уже в 7 регионах, это Атырауская, Костанайская, Мангыстауская, ЗКО, Жамбылская, Кызылординская и Актюбинская области. По решению СУНФ
перераспределение акиматом 44 миллиардов тенге, незаконтрактованных средств холдинга «Байтерек» – это 17,4 миллиарда, и фонда «Самрук-Казна» 21,1 миллиард тенге. Хотел бы доложиться, что холдинг «Байтерек» уже выкупил первым траншем облигации у акиматов на 24,4 миллиарда тенге, или 95% от плана первого транша. Невыкупленные облигации только по Атырауской области на 1 миллиард 300 миллионов тенге, так как не завершена подготовка правовых актов, в частности, не зарегистрирован в Минюсте еще приказ Минфина по данной области. По второму траншу от этой суммы на сегодня протокол Совета директоров «Самрук-Казна» подписан. До конца этой недели «Байтерек» будет выкупать облигации акиматов Карагандинской, Мангыстауской, Восточно-Казахстанской, Южно-Казахстанской, Западно-Казахстанской областей и города Алматы. В этой связи указанным акиматам необходимо ускорить завершение всех процедур для выкупа их облигаций. В первую очередь это решение маслихатов, а также регистрация приказов Министерства финансов по данным областям. Инструмент по стимулированию строительства жилья застройщиков активно начал работать со второго квартала текущего года. На сегодня банками рассматриваются 32 проекта строительных компаний на 57 миллиардов тенге. В целом одобрено уже 17 проектов на сумму 35,1 миллиард тенге. Из них одобрено региональными координационными советами и банками второго уровня 11 на 12,2 и заключены уже договоры по 6 проектам на 22,9 миллиардов тенге. Остальные 15 проектов находятся на рассмотрении у БУ. Просим акимат Северо-Казахстанской области более активно взаимодействовать с банками второго уровня и застройщиками по данному направлению. В 14 регионах начато предоставление банками второго уровня населению льготной ипотеки на приобретение нового жилья. На сегодня банками принято 700 заявлений на 7 миллиардов тенге. Вместе с тем, итоги выполнения начатого с текущего года нового направления по ипотеке показали незначительную эффективность ее реализации. Это в первую очередь связано с законодательством, и не все банки хотят участвовать в этом сегменте. А это именно вот следующие вопросы. Например, банки не могут начислять пеню по неуплаченной ипотеке по истечению 6 месяцев. В случае просрочки у ипотечника, то первоначально погашается основной долг, затем проценты, а также судебная практика исключает взыскание единственного залогового жилья. В этой связи, уважаемый Бахытжан Абдирович, результаты реализации данного направления показывают о необходимости дополнительного обсуждения и, возможно, внесения изменений в саму программу и в законодательство. При этом ранее Национальным банком высказывалось мнение о том, что инструмент субсидирования ипотеки не является не совсем рыночным механизмом, поэтому мы предлагаем в течение месяца совместно с Национальным банком, Палатой предпринимателей и Ассоциацией финансистов еще раз внимательно рассмотреть этот вопрос и внести предложение в правительство по возможным изменению и корректировке программы. 10 октября на голосовании в правительстве также был одобрен пакет изменений в программу. Основные изменения касаются перераспределения средств субъектов квазигосударственного сектора в пользу акиматов для увеличения объемов строительства кредитного индивидуального жилья. Также акиматам предоставляется возможность выкупа части нереализованного кредитного жилья для распределения очередникам. В целом вносимые изменения предусматривают актуализацию, ускорение механизмов программы. В заключение хотел бы отметить, что проводимые мероприятия позволят своевременно и эффективно реализовать все направления программы. В этом году мы планируем ввести в эксплуатацию 10 миллионов 100 тысяч квадратных метров жилья или 99 тысяч единиц жилищ.